Я Сухарский Александр Викторович, глава наблюдательного совета, Ассоциации предпринимателей. Хочу пояснить следующие вещи, которые происходят сейчас под стенами Киевсовета. Значит, мы видим предпринимателей, которые вышли отстоять свои права. Ситуация, которая, экономическая ситуация, которая сложилась на сегодняшний день в Украине, она достаточно печальна. И те люди, которые сейчас под стенами, они непосредственно имеют отношение к этой ситуации. Что касается принятых на сессии депутатами решений, они не соответствуют законодательству Украины и предприниматели это четко понимают и доводят своими действиями до депутатов и до чиновников киевской власти то, что это незаконно. Что касается требований на сегодняшний день, значит, они абсолютно нормальные, адекватные и... Я не понимаю средства массовой информации, которые данные факты перекручивают и вводят в заблуждение общественность города, разделяя таким образом мнение по данному вопросу. Расскажите о требованиях, которые ставят митингующие перед киевской администрацией. Требования митингующих перед Киевской э, администрацией, значит, они и киевскими депутатами, они простые и понятны. Значит, э, люди требуют отмены незаконных решений, это первое. Второе, значит, э, необходимо создать комиссии, в, которых бы, в которые бы вошли люди от э, общественности, от предпринимателей, которые бы могли участвовать в разработках, э, в комиссиях тех вопросов, которые будут... Э, поданы на сессию, для того, чтобы сразу какие-то можно было вносить коррективы по ходу, а не потом выводить акции протеста, для того, чтобы отменять эти решения, потому как они и есть незаконные. Третье. То, что сложилась ситуация с противостоянием на сегодняшний день, будем говорить так, в физической плоскости, это не есть нормально. На сегодняшний день я обращаюсь и прошу чтобы не, необходимо снять физическое противостояние с улиц и перевести ее в плоскость судов и каких-то противостояний бумагами в кабинетах, но ни в коем случае не применять силу по отношению к предпринимателям. Что касается работы КП ⁇ благоустройства. Критиковать на 100% действия коммунального предприятия не буду. Почему? Потому как, подчеркиваю, среди предпринимателей точно так же находятся недобросовестные люди. И даже в это тяжелое время, когда сейчас... Речь ведется о том, чтобы сохранить те объекты малого бизнеса, которые у предпринимателей имеются на сегодняшний день, некоторые из нас умудряются ставить новые объекты, тем самым нарушая все договоренности и какие-то компромиссные решения. Но критиковать все-таки силовое противостояние я буду. И считаю, если мы находимся в каком-то цивилизованном государстве, и э, наше направление на сегодняшний день в Европу, то мы э, необходимо срочно перевести это противостояние опять-таки в правовую плоскость и дать возможность судам э, давать адекватные оценки своими решениями и уже исполнительным службам э, внедрять в жизнь то или иное решение. А предпринимателям будет возможность защищаться э, имеющимися у них на сегодняшний день аргументами в судах. Это и апелляция, и касация, и э, доводить свою правоту до логического завершения.